Начало 2018 года, конец января, подножие горы Цейлом. Джейрахский район в очередной раз принял чемпионат всероссийского масштаба по альпинизму в техническом классе. Участникам соревнований предстояло покорить одну из самых опасных гор Северного Кавказа – Гайкомт, высотой 3192 метра, или, как ее называют в народе, Козуйлом. Вы сами должны показать, на что вы способны, как вы умеете преодолевать вот эти трудности. Ну а трудности мы все видим. Шикарная скала, шикарный массив горный, маршруты высшей категории трудности. Чемпионат России по альпинизму в техническом классе проходил с 25 января по 13 февраля. Организаторами первенства выступили Министерство спорта Российской Федерации, Министерство по физической культуре и спорту региона, Федерация альпинизма России, Федерация альпинизма и скалолазания Ингушетии. В прошедшем году наша республика уже принимала чемпионат. Тогда соревнования вызвали резонанс как в федеральных, так и региональных СМИ. Репортажи с места событий транслировались ежедневно. Новые альпинистские маршруты наивысшей категории сложности появились на вершине горного массива Гайкомт после чемпионата. В первенстве приняли участие лучшие альпинисты и альпинистки из Москвы, Красноярска, Санкт-Петербурга, Ставрополя, Екатеринбурга, Севастополя, Ростовской области, Ингушетии и других регионов страны. Также среди спортсменов были заявлены и действующие мастера, и кандидаты в мастера спорта по альпинизму. Команды-участники состояли из 2-4 человек, имеющих разряды по альпинизму не ниже первого. Первоначально все команды должны были пройти квалификацию в школе. Она состоялась на короткой трассе, подготовленной в нижней части массива, в хорошей доступности для зрителей и журналистов. После завершения этого этапа в течение последующих 16 дней участникам предстояло совершить несколько восхождений на вершину горы по самым сложным маршрутам из списка с рейтингом, предложенным судейской коллегией. Победители были определены на основании 2 самых лучших восхождений, пройденных каждой командой. Мне пришлось очень много работать в тесном контакте со всеми службами, которые обеспечивали безопасность. И многие сотрудники МЧС настолько заинтересовались повышением своей альпинистской квалификации. Они вот сегодня ко мне подходили: а как можно принять участие в скальном классе? А можете вы нам поставить параллельный маршрут, где бы мы, не зачет скального чемпионата? Мы попробовали свои силы. И я говорю, конечно, это возможно. У вас есть отличная федерация альпинизма в Ингушетии своя. Зима 2018 года еще не завершилась, как наступил очередной спортивный праздник для жителей региона. В столице Ингушетии, солнечном Магасе, торжественно открылся еще один ледовый дворец Башлам, в котором расположилась хоккейная академия имени Вячеслава Фетисова. К большому счастью, у нас есть огромное советское прошлое в хоккее и российское главное будущее. И вы тоже все хоккеисты, которые и в вашем лице ваши коллеги, которые будут сегодня, вчера и завтра, тем более заниматься хоккеем, именно дети из Кавказа, вы тоже будущее большого хоккея нашей великой страны. Хоккей как вид спорта появился в Ингушетии недавно. Всего лишь 3 года назад в республике начал функционировать первый ледовый дворец с символическим названием «Эрзи». И вместе с ним юная хоккейная команда «Магаз», которая в 2018 году выиграла престижный детский турнир памяти Александра Рагулина 2017. Но это только начало. Идем к нашей цели. Сегодня у нас уже около 200 детей. На 2 ледовые площадки. Конечно, все благодаря нашему главе республики. Мы сегодня имеем огромные 2 хорошие, красивые площадки. Даже приезжавшая комиссия с Федерации хоккея регионального Сочи были очень довольны, увидев эти площадки. В начале февраля в Ингушетии стартовало первенство России по греко-римской борьбе среди юношей до 18 лет. Площадкой для проведения соревнований стало здание Дворца спорта «Магаз» имени Берда Евлоева. В состязаниях приняли участие более 400 сильнейших атлетов из порядка 50 регионов России. Обслуживали соревнования 40 лучших российских судей. Впервые за всю историю спорта первенство России проводилось в честь определенного человека. И это герой России Алихан Калиматов, который отдал свою жизнь за спокойствие и процветание Родины. Трудно еще было представить, может быть, 10 лет назад, что Ингушетия начнет принимать такого уровня, брать на себя ответственность, принимать такие мероприятия такого уровня. Конечно, здесь элемент созидания, он идет параллельно с элементом и с желанием показать республику с лучшей стороны. И, конечно, сегодня определяться, завтра, послезавтра определяться призеры, победители этих соревнований. Это те
спортсмены, которые будут удостоены чести представлять нашу великую страну на чемпионатах Европы и мира, на юношеских Олимпийских играх. Организаторами соревнований выступили Министерство по физической культуре и спорту Ингушетии при поддержке правительства республики и Федерации спортивной борьбы России. В списке почетных гостей, приехавших понаблюдать за схватками вживую, олимпийские чемпионы Бувайсар Сайтиев, Ислам Догучиев, Валерий Рязанцев, Назир Манкиев, Асламбек Хуштов и Хасан Бароев, а также чемпионы мира и Европы. Ни в коем случае отсюда не должны уехать люди, которые могут сказать, что в Ингушетии их прижали, в Ингушетии необъективное судейство. К нам как раз едут из-за объективного судейства в том числе. Поэтому для нас главное сохранить реноме объективного судейства и нашего кавказского гостеприимства ингушского. Поэтому мы смотрим только, это главный результат, которого мы хотим добиться. 22 февраля в Москве в спорткомплексе «Олимпийский» состоялся турнир по смешанным единоборствам М1 Challenge 88, где главным событием вечера стал поединок за звание чемпиона в легчайшем весе между Мавсаром Евлоевым и казахстанским бойцом Сергеем Морозовым. В ходе боя на одной из трибун был развернут флаг Республики Ингушетия. Наши земляки активно болели за своего чемпиона, выкрикивая слова поддержки. Поединок завершился в третьем раунде после блестящего удушающего приема в исполнении Евлоева. По окончанию схватки Мовсар посвятил победу ингушскому народу. Хочу поблагодарить всех, кто за меня болел, кто молился за меня, всех, кто меня поддерживал, даже тех, кто не смог приехать по каким-либо причинам. Свою победу я хочу посвятить своему народу. 7 апреля во Дворце спорта Магаз состоялся 10-й юбилейный турнир по смешанным единоборствам «Дорога в М1. Битва в Назране». Данный турнир предоставляет возможность молодым перспективным бойцам показать свое мастерство. На 10-й битве в Назране любители смешанных единоборств смогли увидеть 18 зрелищных профессиональных поединков, в 14 из которых участие приняли ингушские спортсмены. Думаю, мы многого достигли за это время. За эти 2,5 года, то, что мы проводим эти турниры. И реально это способствует, помогает развитию нашего ММА. Именно эти турниры очень сильно нам помогают. 12 мая в столице Латвии в рамках вечера профессионального бокса на ринг 12-тысячной арены Риги вышел ингушский легковес Иса Чиниев. Его соперником стал 35-летний венесуэльский боксер Исмаэль Бароса, известный как мастер нокаутов. На кону стояли принадлежащие ингушскому боксеру пояса WBO International и IBF Intercontinental. С первых же минут на ринге завязалось ожесточенное противостояние, а в третьем раунде боксеры и подавно обменялись нокдаунами. Превосходная подготовка, правильно выбранная стратегия, умение анализировать ситуацию и молниеносно принимать верные решения привели Чиниева и его команду к успеху. По итогам 12 раундов судьи единогласно отдали победу ингушскому боксеру. Таким образом, Исе Чиниеву удалось сохранить завоеванные титулы и стать еще на один шаг ближе к бою за пояс чемпиона мира. Заслуженную, на мой взгляд, победу одерживает российский боксер. И снова к смешанным единоборствам. 21 июля в Таргимской котловине Горной Ингушетии прошел 7-й традиционный международный турнир по смешанным единоборствам М1 Challenge 95 «Битва в горах». Побороться за право стать победителем этого грандиозного бойцовского события приехали более 15 спортсменов из 10 стран мира. За победу боролись представители Бразилии, Украины, Грузии, США, Казахстана и России. Зрители охотно пришли на турнир, чтобы поддержать своих земляков. 8 спортсменов из 26 представляли Республику Ингушетия. Синоптики предвещали дожди, но это не помешало гостям и болельщикам приехать в Горную Ингушетию и воочию увидеть выступления бойцов. Главная победа на ринге этим вечером досталась Мавсару Евлоеву. В главном поединке турнира нашему спортсмену противостоял опытный боец из Бразилии Рафаэль Диас. Начало встречи получилось весьма нервным, но после нескольких попыток бразильского файтера провести удушающий прием, Мавсар перевел чашу весов в свою сторону и уже в середине поединка нокаутировал своего оппонента. Хочу поздравить всю мою республику, всю мою команду, Тим Евлоев в полном составе, поблагодарить руководство нашей республики, руководство организации, парламент, всех, которые участвовали в проведении этого грандиозного турнира. С каждым годом Ингушетия только укрепляет свою позицию среди регионов страны по проведению масштабных спортивных мероприятий. Так, с 21 по 22 октября Дворец спорта Магаз имени Берда Евлоева принял очередные соревнования. Первенство СКФО по дзюдо среди юниоров и юниорок до 21 года. На самом деле здесь все на самом высоком уровне организовано. И не раз вот мы приезжаем в братскую республику Ингушетия, и мы здесь очень много соревнований проводили. Если скажем, что турнир памяти Парчиева ежегодно проводим, и здесь и проводился недавно тоже первенство СКФО,
до 23 лет. Соревнования собрали во Дворце спорта «Магаз» более 400 спортсменов со всех субъектов Северокавказского федерального округа. Ингушетию на первенстве представляли 40 дзюдоистов, которым пришлось пройти жесткий отбор в республиканских соревнованиях. Помимо сильнейших дзюдоистов различных регионов СКФО, в судейскую коллегию соревнований были приглашены арбитры всероссийского и международного класса, которые очень высоко оценили уровень организации первенства. Хороший имидж для республики. Дзюдо – это тот вид спорта, который очень хорошо прогрессируется в Республике Ингушетия. Мы знаем, что каких больших высот добились наши дзюдоисты, и предпочтение, конечно, отдают нам. Сегодня первенство СКФО, ровно через месяц первенство России. Вот это, если два таких крупных турнира нам отдали, значит, это что-то значит. 2018 год ознаменовался еще одним ярким спортивным триумфом. Муса Евлоев, первый ингуш, ставший чемпионом мира в олимпийском виде спорта. На чемпионате мира по спортивной борьбе, проходившем в столице Венгрии с 20 по 28 октября, ингушский танк снова подтвердил свое прозвище. Проведя 3 уверенные схватки, в полуфинале наш спортсмен сошелся на ковре с олимпийским чемпионом, трехкратным чемпионом мира и Европы Артуром Алексаняном. Даже такой серьезный соперник не смог помешать Мусе дойти до заветной цели, а уже в финале Евлоев не оставил ни единого шанса болгарину Кириллу Милову. Наш первый чемпион мира. Сегодня произошел по-настоящему исторический момент в спортивной жизни республики. Муса Евлоев стал чемпионом мира по греко-римской борьбе весовой категории до 97 килограммов. В финальной схватке он одержал убедительную победу над спортсменом из Болгарии со счетом 7-2. Наш борец шаг за шагом шел к этому триумфальному достижению. В прошлом году он завоевал серебро. В этом году ему удалось победить действующего олимпийского чемпиона, трехкратного чемпиона мира Артура Алексаняна. Муса показал характер, самодисциплину и огромное самообладание. Несомненно, Муса станет хорошим примером и стимулом для сотни наших ребят. Следующая цель – Олимпиада 2020 года. Поздравляю с фантастической победой. Желаю дальнейших успехов. Дал эхту бахкалба, дал техей беркати йойла. От поединков на борцовском ковре к схваткам за шахматной доской. Со 2 по 11 ноября в Ингушетии проходило первенство СКФО по классическим шахматам среди юношей и девушек. Участие приняли свыше 200 спортсменов со всего округа. Соревнования проводились по круговой системе среди разных возрастных групп от 9 до 19 лет по одной партии в день. По итогам общего количества сыгранных партий были выявлены победители и призеры, а лучшие получили право представлять округ на первенстве России по классическим шахматам. Когда мы говорили о развитии шахмат в республике, мне так мечталось, чтобы у нас в будущем были чемпионы России, чемпионы Европы, но это все будет невозможно, если у нас округ не будет сильным в России. Если внутри у нас не будет сильной конкуренции, то трудно вырасти, если рядом у тебя нет таких сильных партнеров. Поэтому на самом деле я от души желаю, чтобы шахматисты сильными становились не только в Ингушетии, во всем у нас в округе, в ближайших республиках. Поэтому я хочу пожелать всем участникам хорошей игры, играть сильно, мощно, и пусть победит сильнейший. 17 ноября в Ингушетии состоялся очередной международный турнир по боевым смешанным единоборствам М1 Челлендж 99 «Битва нартов». Во Дворце спорта «Магаз» имени Берда Евлоева в Назране встретились бойцы из России, Бразилии, Финляндии, Украины, Кыргызстана и Грузии. Всего фанаты ММА увидели 12 поединков, 7 из которых провели представители Ингушетии. Вы знаете, ММА в республике развивается многочисленными шагами. Если первый раз, когда мы проводили его в 2012 году, у нас не было спортсменов, чтобы выставить на такой турнир, то уже наши ребята борются за чемпионские поясы. У нас уже 3 чемпионских пояса М1, еще один наш Евлоев перешел в самую престижную компанию UFC. С 22 по 25 ноября Ингушетия впервые приняла первенство России по дзюдо среди юниоров и юниорок до 21 года. Состязания проходили во Дворце спорта «Магаз» имени Берда Евлоева. В нем приняли участие спортсмены 1999-2001 годов рождения, завоевавшие это право по итогам отборочных соревнований в федеральных округах. Организаторы справляются, стараются, чтобы все прошло достойно. Спортсмены показывают достойную борьбу. Я надеюсь, что в этих соревнованиях выявятся все-таки те воспитанники спортивных школ, которые будут достойно представлять сборную страны на международных соревнованиях. По окончанию первенства страны по дзюдо среди юниоров и юниорок до 21 года многие эксперты очень высоко оценили уровень проведения соревнований. Дворец спорта великолепный вообще. То есть, даже удивился, честно говоря. То есть, суперсовременное оборудование, зал, разминочный зал великолепный.
То есть, ну, как бы только положительные эмоции, положительные отзывы. Возможности у всех одинаковые. Ребята молодые, юниоры, поэтому как бы побеждать, стараться, состязаться, дерзать. В хоккейной академии имени Вячеслава Фетисова состоялся турнир по хоккею среди юношей, приуроченный ко Дню Героев Отечества. В соревнованиях приняли участие 6 команд. Турнир носил статус всероссийского. Очень хорошо себя проявили ингушские хоккеисты. Команда РЗ уверенно дошла до финала, уступив там с минимальным счетом. Но все эксперты сходятся во мнении. Несмотря на то, что Ингушетии хоккей стали развивать совсем недавно, уже можно делать прогнозы относительно перспектив наших ребят. Спортивные события 2018 года уже позади. Что год грядущий нам готовит, покажет время. Ингушетия со своей стороны готова стать как превосходным организатором любых соревнований, так и одним из фаворитов, участвующих в любом виде спорта, начиная хоккеем и заканчивая борьбой. Тамерлан Хамхоев, Исмаил Гатагажев. Итоги года.